Мы засыпали с дубой о тебе. Мы на заре включали репродуктор, чтобы услышать о твоей судьбе. С тобою начиналось наше утро. В заботах дня десятки раз подряд, сжимая зубы, затаив дыхание, твердили мы: мужайся, Сталинград! Сквозь наше сердце шло твое страдание, сквозь нашу кровь струился горячо поток твоих немыслимых пожаров. Нам так хотелось стать плечу плечом и на себя принять участие ударов. А Сталинград стоял, как будто крепость. Защитники вели бои за каждый дом. Бомбили город непрерывно, днем и ночью, и удивлялись, сколько же сил.